Сам начальник АТУ Луганск передал тоже большие поздравления. Сказал, то, что мы вас проверяли, то такое дело. Мы все мужики, мы все мы друг друга понимаем. Эээ, так скажем, счастья, любви желаем. И желаем, чтобы в этом году все закончилось, все и беды, и неузгоды, которые были. Эээ, такие... <кх> Вообще то самое, что мы находимся здесь в этом году. Дай Бог, чтобы все неприятности остались в прошлом году. А следующий год, наступающий год обезьяны, показал, что каждый есть нормальный человек, а не обезьяна внутри. Вот. Пожелать крепкого здоровья, крепких тылов дома. У некоторых здесь. Агитировался не за тылы, кстати, про в дивизионе. Взяли на заметку Не отвлекайся темы. Помнить о том, что все люди, которые каким-то родственными связями относятся к нам, наши бабушки, дедушки, семьи, родители, э, тети, дяди, сыновья, э, дочери, они все гордятся тем, что какой-то захистник вещизм из их семьи находится здесь. Здесь, который готов в любой момент захистить свою державу. Так что хочу выпить за нашу, так сказать, маленькую, большую семью. Чтобы она только с каждым годом разрасталась, становилась шире. Счастья вам всем, здоровья и любви. Ура!